Что вас раздражает больше всего в мужчинах, в молодых людях? Очень сложный вопрос. Каждый человек уникален, и не стоит судить по этому поводу. В каком-то конкретном человеке. Мне просто либо нравятся люди, либо не нравятся, и на этом все. То есть либо все нравится, либо все не нравится. Не надо делить на черное и белое. Всегда есть то, что устраивает, то, что не устраивает, и с чем ты готов мириться. Единственное, что мне не нравится, это когда люди храпят, но это не зависит от пола, храпят все. Что делают? Храпят. Храп. Это как? Но это как... Храпят! Да, в остальном все хорошо.